Орехово, наша стоянка. И мы по традиции пьем кофе и разговариваем с мастером. Вот. Сейчас мы будем задавать вопросы, и он ответит на наши вопросы. Здравствуйте, Александр. Я бы только убрал слово «мастер» и оставил просто ищущий истину, ищущий свой путь. Мастер — это такое немножко надуманное слово, социальное. Есть поиск, есть путь. Есть те, кто пробует пройти своим путем. Я вот слышал такую штуку про самураев, что у самурая нет начала и конца пути. У него есть чисто путь. Вот это как к этому отнестись? Вот, что они не ищут даже. Они просто идут тем путем, который им предназначен. Но они, видимо, просто знают этот путь. Так идут только единицы. Остальное — это миф. Это определенная традиция, там все что угодно. Ага. Потому что вообще вот так идут действительно единицы. А обычно, ну как бы сказать, понимаешь, вот то, что ты сейчас сказал, оно подразумевает то, что человек с рождения знает, куда и зачем идет. А Это, человек на самом деле знает с это рождения, но он не может, он не может это да, вспомнить, это вспомнить это не естественно. может. То есть, если отключить голову, то мы, в общем-то, пойдем тем путем, который нам предназначен. Ты понимаешь, слова «отключить голову» — это вещь хорошая. Да, я тоже Вопрос пытаюсь. заключается в том, что бы была такая возможность, реальная возможность, а ее не всегда есть. Или, скажем так, вот на какой-то момент времени человек находится в определенном состоянии. Угу. И для того, чтобы выйти на какой-то уровень возможностей, ему нужно время и его стремление, которое он будет реализовывать. То есть менять себя, подготавливать и формировать. И опять-таки, если это его желание, он пройдет какой-то путь. Если он согласован с Высшим, он может пройти больше и дальше. То есть вопрос эго или осознанности. Угу. Когда я что-то хочу, это я хочу. Это как, условно говоря, вот твой телефон, у него батарейка. И она имеет свой объем, свою емкость. А дальше она закончилась, и все. Угу. А когда человек опирается на нечто большее, вот запас как бы энергии, стремления, знаний, он становится бесконечным, потенциальным. Это тоже нужно учиться реализовывать. Это мало кому получается. Я еще только ищу эти пути. Я реализую их в себе, меняю себя. Ну и пытаетесь до других довести вот эти вот. Да, понимаешь, сейчас ситуация такая, что если раньше можно было пробовать идти в одиночку, Угу. и пространство это поддерживало, Угу. я так в кавычках говорю пространство, Угу. то сегодня поддержка будет только в том случае, если образуется команда. Почему? Потому что, ну вот сейчас мы подошли к точке максимальной разобщенности, Угу. отделенности, вражды, Угу. всего остального. Поэтому сейчас идет момент, когда предлагается развернуться в обратную сторону, в поиск внутреннего единства и целостности. Как внутри себя, так и вместе с другими. Ну, по-моему, Циолковский еще говорил, что вот. Дальше задача цивилизации такая. Угу. Он еще когда в свое время, еще когда он в 60-е годы говорил вот об Да, этом, что много тысяч лет об этом же ну, говорили. ну, но он как бы озвучил это вот на широкий Так спектр. это, еще раз говорю, это озвучивали и раньше. Вопрос заключается в том, что мы забываем, Ага. или все то, что было раньше, оно стирается из нашей памяти.
Почему? Ну, как в театре. Закончился определенный эпизод, Мгм. меняются декорации, меняются условия. Точно так же и у нас в жизни. Закончилось решение одной задачи, меняются условия. А что такое условия? Это декорации. То, что нас окружает. И задаются новые направления движения. Почему? Потому что толдычить одно и то же пространство не интересует. Его интересует новизна. Новизна не то, что там что-то, а вот в этом пространстве, в этой зоне, в этой вот планетарной системе вот таких акцентов внимания, таких поворотов развития событий еще не было. Мгм. Вот новизна – это то, что значимо. Ну, любой предмет, условно, искусства ценится только в одном случае, если он единственный и неповторимый. Ну, да, да, конечно, Когда да. пошли Все вот копии, эти копии, это ширпотреб, уже, да, все, это уже все, конечно. штамп, они никого не интересуют. Мгм. И так во Ну, всем. неужели что-то можно новое привнести? Сколько было этих цивилизаций, и ведь это все вот оно идет примерно вот в одном ключе. Вот что 250 лет назад вот это все вот это произошло, вот эти все дома занесены, эти деревьев нету больших. Да. Это же все это стерлось, это Это все стерто, стерло, это да, все было стерто. стерто. Значит, не туда пошли, не сумели сделать то, чего могли Либо бы сделать. сделали то, что было задумано, и начинается новый акт спектакля. А, И все. ну сейчас же все равно будет, наверное, то же Сейчас самое. будет примерно то же самое, только без стирания полного. То есть все-таки те, кто могут, ну, грубо говоря, выжить, они обязательно выживут для того, чтобы нести дальше свет. Ну, так же, собственно говоря, как вот эти вот пирамиды и прочие. Вот кто такие боги египетские? Это же тоже какая-то это прошлая цивилизация, просто они более... Да, и наши недалекие, условно, предки, они Да. знали о мироздании много больше. И это было не так давно. Это порядка 5-10 тысяч лет Да. назад. Они были более едины с пространством, с Богом. Просто мне очень нравится вот эта вот апелляция науки вот этими миллионами лет. Что они, какие миллионы лет, если Есть они... миллионы лет. Есть миллионы лет. Ну как, вот этот вот углеродный метод, он же не работает, в общем-то. Но на этом интервале нет. А они именно апеллируют вот этим методом. Какая разница? Ну, смешно просто. Нет, суть сводится к тому, что пойми, вот мир, пространство бесконечно. Это значит, каждый из нас индивидуален, неповторим. И взгляд Бога через каждого из нас, Мгм. через призму каждого из нас, он неповторим. Отсюда новизна. Да, я понимаю, что каждый человек индивидуален, но и Неповторим. неповторим, да. Но и когда вот эта группа людей создается вот из этих вот ярких индивидуумов, Неярких индивидуумов, а из тех, кто устремляется к разумности, к разуму, то есть к единому разуму пространства, Вселенной, мироздания. Вот это единство. Ведь суть-то пространства, мы с тобой пробовали говорить, заключается в чем? Оно единоцелостно. Вот на глобальном уровне Бог, исток, любые слова, которые здесь люди придумают, это единоцелостное состояние. Единоцелостное. Одномоментно воспринимающее все, что происходит. Осознающее и реализующее. Одномоментно. Это не наши процессоры, которые мгм. чуть-чуть шевелятся где-то. Это одномоментное восприятие всего. Ну как можно вот в это вот окунуться, чтобы вот суметь это все обозначить просто хотя бы себе обозначить, понять, увидеть. Потому что я вот иногда, вот раньше я думал как бы хотелось знать истину. Да я бы охренел, если бы я узнал бы истину на том уровне, на котором я сейчас нахожусь, у меня бы башка бы лопнула просто. Если бы я даже ничего не пойму, наверное, что там, что именно происходит. Как вообще все вот это происходит, как оно, откуда началось и куда оно все идет, и что
какой формы Земли, какой формы Земля, какие планеты, какое, от чего, что, какие там фаэтоны и прочее. Это же куча всего, вот этих знаний. Мы уж историю-то свою никак не можем понять. Ты понимаешь, вот некоторые истины мы знаем с детства, мы их слышим, но мы не воспринимаем их как истины. Мы их не понимаем, не осознаем. Мы видим лейб. Вот как сейчас модно на экране мониторчика Мгм. лежит файлик, у него есть какая-то картинка, лейб, Угу. ник, все. Ну, А иконка что там. за ним? А вот за ним вот это там истина. Но как мы можем, ну, как открыть-то его, это, Через себя. вот. Через свое единство с Высшим. Вот через единство. Отсюда возникает вопрос. Ведь мы говорим, эволюционное развитие подразумевает под собой изменение степени подобия Высшему. Да, Человек да, подобен да, Богу. да, да. Так вот, изменяя степень своего подобия Богу, человек эволюционирует. Угу. Бог един, целостен. Какая задача? Стать едино целостным в себе Так. и вместе с другими. Сформировать единоцелостную систему. Ну, стать Богом. Двигаться в сторону, да, божественных Мгм. состояний. Вот отсюда и то, что мы говорили. Сейчас поддерживаются общности, объединения, стремление к единству. Почему? Потому что это движение в сторону подобия Богу. И все пространство устроено так, чтобы сформировать вот этот процесс какой? От истока идет разворот всех и каждого, а потом идет обратный процесс сборки. Каждый, возвращаясь, приносит новый опыт, новое осознание, Мгм. новые грани понимания. Что он куда-то несет? Да через каждого из нас, Бог или исток, все это наблюдает, исследует и реализует. Через каждого из нас. Независимо какой мы Но он что-то нам дает извне, из себя. из себя. Ну так если... Ну, я так понимаю, что я и есть Бог. Да, глобально каждый из нас. Если в тебе есть Бог, ты есть Бог. Да. Но осознать себя этим. Вот. Именно что... Вот сейчас просто вот это вот осознание, Это оно не слова. Так и я понимаю, что это не слова. Просто сейчас эти слова настолько заезжены, что даже уже не хочется их употреблять. Настолько это прям вот в зубах уже завязло. Когда я слышу слово осознание, осознай, осознаться, прям Сознаться. сознаться. Сознайся самому себе, что ты, ну вот, я вот периодически просто вспоминаю вещи, которые я творил раньше, и мне не стыдно за это, мне больно, что я это делал. Но через эту боль я иначе и быть не может. Как иначе я пойму, что я сейчас другой? Потому что я, значит, сейчас другой, раз я вот это вижу и понимаю, что я был неправ, что я это делал. Такое эго! Я просто в ужасе от того, что же было со мной. Как я себя воспитал таким вот негодяем. И не Это забывай, что эго это личность. эго это личность, да? Ага, ну моя личность это это личность Личность это воспитывается. личина. Ну вот кого-то, пожалуйста, я актер, да, Да, к примеру. У тебя Вот много он. личин. Но дело в том, что я же актер не настоящий, я же притворяюсь, что я актер. Просто я хорошо притворяюсь. Я убеждаю всех, что я актер, до такой степени, что режиссеры в это верят и потом благодарят меня за прекрасную игру, что я офигенно талантлив и суперпрофессионален. А я не знаю, как у меня. Вот я просто когда камера, мотор, все, я ничего не понимаю. Я не здесь, я не тут. Вот это не я. А потом, когда звучит команда «Стоп», хлоп, и я побежал пить кофе. Вообще я сам по себе. У меня нету каких-то там... А камера, мотор, все, я растворяюсь. Это означает то, что где-то в глубине вот эти программные алгоритмы были тобой наработаны в прошлых жизнях, в прошлых воплощениях. Ну да. Качества, свойства, особенности. И здесь они просто включаются.
Понимаешь, вот слова, условно, камера, мотор и твое отношение к этим словам, они Мгм. включают внутреннее состояние. И вот эти состояния работают. Я шут, я циркач. Без разницы что. Понимаешь, вот это включается проявление внутренней сути. Есть такое понятие «ты истинный», «ты глубинный». Мгм. То есть там, где вот личностной аспект растворяется в целом. Да, но дело в том, что это касается не только моей вот этой вот профессиональной деятельности. Это касается, к примеру, чего еще? Вот, к примеру, я еду на горных лыжах. Я развиваю скорость вот 100 километров в час. Все, у меня голова отключается. У меня там наушники, все, я не слышу ни музыку, но я настолько собран, я настолько вот просто целостен. Потому что я понимаю, что если малейшая ошибка на скорости 100, там, 110-120 километров в час, я просто разобьюсь насмерть. Ну, либо там будет очень плохо. Поэтому я не делаю ни единой ошибки. Я просто все делаю правильно. И я не вижу, что вообще происходит. Я нахожусь в этом процессе полностью. То есть я погружаюсь в этот процесс. С одной стороны, ну и что за прикол? То есть ты не получаешь удовольствие от этого процесса? Ну, я, видимо, получаю от этого процесса Получаешь, удовольствие. получаешь. Это же, это же настолько прям прикольно быть вот полностью вот в этом потоке. То есть ты полностью отдаешь себя этому потоку. И он тебя вот... Но при этом ты поток контролируешь. Ты контролируешь не поток, ты контролируешь себя в потоке. Да, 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 скорее вот так, Потому да. что поток это Мгм. нечто большее. Ну, конечно. А ты в нем учишься ориентироваться, быть, Ну, пребывать. это как в бурной реке вот с А этот веслами. поток это ты и есть. Ты глубинный. Да. Внутри, условно говоря, каждого из нас есть некто, кто часть себя, часть своей энергии отправил вот в это воплощение. Это более глубинный аспект каждого из нас, который вышел на определенный уровень состояния, когда он может часть себя отправить на исследование мироздания. Это процесс. И вот мы начали с тобой говорить о том, что как можно прийти к единой целостности. Во-первых, если говорить так вот по-серьезному, в глубине, не на поверхности, всех религиозно-философских систем есть и система понятий, и представлений, и методик, и технологий этого движения. Но они в основном скрыты. Они не выходят в широкий круг, в широкую аудиторию. Это закрытые зоны, области. Почему? А потому что точно так же вот мы с тобой можем легко так говорить: любовь, Угу. радость, счастье, надежда, вера, любовь. Угу. Но это опять лейб. Без понимания сути и смысла, что за этим стоит, это пустые слова. Так вот, в глубину вот этих процессов, течения, религии можно войти только по сложившимся обстоятельствам, либо когда у тебя внутри есть осознание того, что за этими лейбами стоит. Тогда сложится ситуация так, что ты по резонансу окажешься там. Угу. Ты просто там окажешься. Но для начала нужно просто этого желать и не бояться. А нужно открыться. Ну да, да. А это страшно. Да. Вообще, Мы с тобой начинали с чего? Верить не в Бога, а верить Богу. да. Вот это и есть открытие. Да, все, что Бог делает, значит, это правильно. Вот все, что со мной происходит, это все правильно. Ни в чем не надо сомневаться. Вот. А Поэтому эго говорит нет, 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 нет. Вот забор не поставишь, будут ходить в огород, воровать картошку. А если... А Бог, наоборот, он делает что? Забор положит, и никто не будет туда ходить, нифига. Наоборот, будет все будет прекрасно. Наоборот, будет приходить и приносить еще туда. Может быть так. Может быть, не стоит отгораживаться заборами-то. это бесполезные дела. Они будут рушиться. Дело в том, что, как говорят, замки для честных людей.
То есть, если есть замок, значит, есть специалист, который, во-первых, его откроет, во-вторых, есть другие пути, грубо говоря, можно через забор перелезть, в Да. общем-то, если Либо надо. обойти стороной. Обойти стороной как угодно, все что угодно можно сделать, да. Поэтому здесь вопрос это самосборки себя. Следовательно, это формирование фокуса внимания, единоцелостного. Это устранение внутренних конфликтов, противоречий. А как это можно сделать? Только за счет проявления более единоцелостного мировоззрения, миропонимания. Погоди, чуть-чуть поближе. Может, перевернемся? Давай. А у меня вот есть такой вопрос по поводу вот современного общества, которое сейчас вот я не знаю, глобалисты там или кто это вообще делает. То есть его вот, например, ну вот, пожалуйста, вот эта вот цифровизация, это же разобщение полное общества. Всякие вот биометрии там и прочее, всякая вот эта вся эта фигня, она же ведет к чему? К тому, что человек останется сам с собой и полностью отключен от реальности. Понимаешь, вот если ничего больше не сказать, то можно сформировать процесс борьбы с этим. Это Так. бессмысленно. Почему? Я, например, например, А но мне нравится это. Дело в том, что я вот с этим вот, я не то, что с этим борюсь. Скажем так, я пользуюсь этой системой, я пользуюсь системой, когда мне выгодно. И я отвергаю эту систему, когда мне это невыгодно. То есть я делаю как? Пожалуйста, я могу пользоваться электронными деньгами, там, ну не электронными деньгами, а в смысле вот этими вот карточками и прочее. Мне приходят деньги иногда за съемку, потому что, ну, удобно там. Ну, пусть приходят, я их снимаю и пользуюсь наличными деньгами, к примеру. Биометрия и прочие вот эти магнитные рамки, я их избегаю таким образом, что я просто говорю, что извините меня, вот пустите меня без рамки, потому что я не хочу. Если надо с ними разговаривать, я разговариваю, если не надо разговаривать, они уже все понимают, они пускают нормально. То есть я ни в аэропортах не прохожу рамки, ни в метро, ни в магазинах, нигде. Их либо отключают, либо проводят меня альтернативным путем. Биометрия, я просто, вот когда вот фитнес-хаус, к примеру, да, поставили эти телевизоры, и я вижу, что все как попки смотрят эти телевизоры и проходят. Я говорю, я не хочу этого делать. Они говорят, пишите отказ от биометрии. Я им написал этот отказ от биометрии. И все, я подхожу, говорю, открывайте. Они мне открывают без биометрии. Я просто прикладываю это самое, и все, прохожу. Так самое интересное, что в конечном итоге прошло 2 года, и они просто эти экранчики убрали. Все. Теперь нет их нигде. Они не нужны. Они собрали эту биометрию, видимо, отправили куда-то там, куда им сказали. И все. Я И это не немножко о надо. другом пытаюсь тебе сказать. Так. Ты сейчас это рассматриваешь чисто с человеческого уровня рассмотрения. Как будто есть какие-то люди, которые приняли какое-то решение, и ты с ними вот таким образом пытаешься либо найти решение, либо бороться. Угу. Ну, в общем, да. А люди исполнители. Люди исполнители, Сценарий. понятное дело, что это. Есть сценарий развития этих событий. И он задумывается и проявляется не с уровня человеческого, а с надсистемного. Ну, кто-то же это делает, Делает, кто-то проводит эту линию. а проводят те, кто исполняют эти обязанности. Так я думаю, что это просто вот так же, как вот эта вот ковидла, которая прошла. А, Наденьте масочку, да. сделайте прививочку. Они, по-моему, испытывали людей на адекватность просто. Не Насколько на человек... адекватность, это просто было исследование. Ну, правильно, Не исследование. того, который ты думаешь, а это более глубинные процессы. Ну, я понимаю, это как фокус-группа определенная. Кто примет, кто, как вообще, что... Это что... вторично. В том числе и все те, что было за кадром. Мы уже говорили с тобой про то, что вакцины содержали зачастую не то, что помогает, а то, что усугубляет. Ну,
естественно. И, соответственно, вот это все разворачивается. Это что? Это исследование. Так дело в том, что это все, что было, оно почему-то всегда, оно было изначально в открытом доступе. То есть, если бы человек изучил бы этот вопрос, он бы ни в коем случае бы не стал бы принимать вот эту вот всю эту гадость. Он бы просто понял, что это, ну это как такое можно делать? Процесс, еще раз говорю, более сложный. Мне кажется, что была какая-то глобальная фокус-группа на то, Э, насколько человек принимает, верит правительству, верит вот этим всем, вот этим медицине и прочее, В том числе это. фарме. Насколько он вообще ленивый, В скажем том так. числе это. Потому что шло тестирование Да. и прогноз на предмет того, кто пойдет дальше, а кто сойдет с дистанции. И какие в соответствии с этим можно ставить граничные условия и проявлять особенности ситуации. Что делать дальше с Да, этими? что делать дальше, как Да. суметь вот эту Приняли? систему, Ну, эту цивилизацию да. Можно ее прогнуть? направить на путь саморазвития. Так дело в том, что как раз именно это был такая отправная точка для того, чтобы люди проснулись. Это, Меня разбудило именно это. Меня да, разбудило. Только это разбудило меня. Я понял, что, ого, ребятки, дальше так жить нельзя. Я не готов вот так вот просто быть вот этой вот жующей машиной, которая... Ради чего мы живем-то? Я наконец-таки понял, что есть какие-то высшие формы. И я не готов вот просто... Я понял, что жизнь, она вечна. да, это весь комплексный процесс. И вопрос заключается в одном. Идет процесс исследования, каким образом в рамках данной планетарной системы, данной лабораторной Ага, системы да, ну да. сформировать процесс развития конкретных сущностей, и на каждом этапе изменения ситуации вносятся те или иные коррективы. То есть нас на самом деле кто-то ведет, Да. кто-то вот направляет и хочет нам добра, грубо говоря. Ну, По большому счету там вот или это, такой многослойный пирог, или это где все-таки игра какая-то. любой вышележащий уровень, он задает задачи ниже лежащим, определяет границы, рамки всех этих процессов. Почему? Потому что он задает смысл. Он видит, понимает, осознает смысл всего этого процесса. Все, что ниже, оно видит какие-то сегменты и ведет эти сегменты. Ну, это вот как уровни, типа как Да, ступеньки, как да. А еще ступеньки. ниже это человеческий социум, в котором реализуется процесс. И есть проводники этих задач, ну, как инструментарий. Угу. Но ведь и мы тоже, и мы являемся проводниками этих задач. Мы и являемся проводниками, и каждый является проводником своего уровня задач. Да, Понимаешь? да. Своего уровня. А что такое уровень? Это уровень осознанности. Но я могу помочь кому-то стать осознанным. Вот я Можешь, лично. если ты станешь осознанным сам. Угу. Станешь генератором осознанности в пространстве. Угу. Есть такое понятие, как волновой принцип Гюйгенса-Френеля, который подразумевает принцип распространения света. Угу. Очень просто. Вот точный источник света, он по сфере излучает свет. Угу. Любая точка поверхности этой сферы является вторичным источником. То есть бесконечное множество источников, которые дальше распространяют. И вот идет распространение во все стороны. Каждый из нас От одного источника. от одного первичного источника. Ну как вот исток, и дальше появляется мироздание. Угу. Точно так же каждый из нас излучает в окружающее пространство то, что он есть. Не то, что он хочет, не то, что ему кажется, а то, что он реально есть. И если ты становишься осознанным, ты начинаешь излучать эту осознанность, Угу. которая может быть подхвачена, воспринята кем-то рядом. Главное поверить в это. Возникает резонанс, человек верит. Какой? Тот, который готов.
Мгм. Вот я хочу вот это дерево вот сделать человеком. Да, Но есть же сказка про Буратино. есть. Ведь это вот это сказка или не сказка? Это Ведь образ, это образ, когда вот человек как стаиросовый стол. ну, он же сделал из него, из стаиросового столба, вот такого прекрасного мальчика. Да, если с детства, с рождения воспитывать можно, но в определенных рамках. Так нет, это же было дерево, это же была Это же береза. образ. Ну, тем не менее. Это образ. А, то есть это все-таки вот... Это Мгм. образ. Что из любого человека потенциально можно Даже если явить, он дерево, да? да, но за определенный период времени Ага. и при его внутренней готовности и способности. Ну, там было как будто бы вот все само собой, как бы, как будто Нету он был сразу же был ни в готов. одной русской народной Хотя... сказке нет конкретных образов. Это все систематики. Мгм. Это образная система. Понимаешь, образные. А русские сказки, они очень Очень интересные. интересно. Вот еще вот сказки Пушкина вот очень... Да. Кто такой Пушкин, кстати говоря? Это вообще там такие споры ведутся, что он чуть ли не Жюль Верн, не этот самый, не Дюма и все такое. Вот эту вещь можно оставить пока в стороне, Ну, независимо ни от чего. ну да. Нужно понимать, что это творческая личность, сущность высокого уровня. Потому что вот каждый из нас может попробовать написать какие-то стихи, какие-то слова, в том числе на потоке. Так вот, уровень вот этого потока, который чистота его, Мгм. вот у Пушкина были очень высоки. То есть пространство, Бог через него проявлял красоту, гармонию слова, звучания, смысла. Многое то, что мы до сих пор не можем понять и осознать. Что зашифровано за этим. Зашифровано, да. Ну, сейчас А, пытаются расшифровать это ну, как-то. каждый по-своему. Ну да, я слышал много И если расшифровок ты посмотришь эти всевозможных. расшифровки, ты спрашиваешь, а как это собрать воедино? Совершенно разные вещи. Ну да. Вот это эти вещи. Так как достичь чистоты потока? А мы опять возвращаемся туда же, собрать себя воедино. Если ты разрознен, то все это будет идти разрозненно, не Мгм. согласованно. А разрознен это значит что? Это я... Это противоречие, Мгм. конфликт, несогласованность. Ну, грубо говоря, вот как я на велосипеде езжу, там этот гондон, этот Да, такой, а там еще у меня что-то там забор сломался. да, И я вот весь разбросан по всем да. этим, а там съемка, там надо еще и выучить текст, там мне не получается. И вот эта вся вот эта фигня, это все меня разразняет. Есть То есть я живу не в потоке, а я просто вижу этот поток и стою на берегу, как, грубо говоря, да, вот мочу ножки. да. Поэтому существуют испокон веков разработанные, разрабатываемые, используемые техники, технологии самосборки. Самая простая начинается, мы с тобой уже говорили, с фокуса внимания. Берется лист белой бумаги, на нем ставится условная точка, или берется любой светодиодный индикатор на телевизоре, где угодно. И задача фокуса внимания. Можно поставить свечку Угу. и попробовать держать в нее. Трудность в чем? Нужно выдержать определенное время. Выдержка. И эта выдержка сегодня примерно 20-30 минут, а реально 30-45 Минут. минут. А вот теперь представь, что человеку Ой. нужно это суметь сделать. Многие не могут даже 2 минуты Я просто про это и посмотреть говорю. не то что на свечку, а ну на свечку можно посмотреть, кстати, Можно, но а вот тем не попробовать на менее, стену, на белую стену посмотреть. через 2 минуты от свечки в Да, сознании ничего не будет. Будет конечно. что-то другое. Да, да, начнешь вспоминать что-то там, какое-то, приходят какие-то мысли. Так вот, фокус внимания – это сборка своего внимания воедино. Я же даже когда молюсь, я периодически прерываю молитву и иду что-то вот такое быстренько сделал, потому что я точно забуду это сделать. И все, и молитва уже ку-ку. Ку-ку, вот она, в том-то и дело. Вот и все.
Поэтому вот через этот барьер какой? Несобранности. Мгм. Трудно пройти. То есть самое сложное сделать первый шаг. Первый шаг. Захотеть, осознать, что ты хочешь, и попробовать реализовать. А как же забор? А либо забор, либо будущее. Либо забор, либо будущее. Все, я понял. Так, вот сейчас мы пока Пауза. сделаем паузу, потому что это видео, может быть, тоже Да. не выгрузится, как в прошлый раз. И продолжим чуть позже. Спасибо за внимание.